В среду 28 мая в дом жительницы Бучи Ирпенского района Марины Власюк явились представители следственных органов для обыска. Услуг закона на руках имелись все необходимые для этого документы. Однако оказалось, пришли они по уголовному делу Ярослава Месяца, депутата Ирпенского городского совета. Марина Власюк вместе с Ярославом Месяцем возглавляют оппозиционную группу «Ирпень», которая борется с коррупцией и деребаном земли в районе. Марина следователей в дом не пустила. Она пыталась объяснить, что юридически не связана с месяцем. По ее адресу он не только не зарегистрирован, но и не проживает. Правоохранители были непреклонны. Они объясняли, что у них постановление суда на определенный адрес, и никакие разумные доводы их не интересовали. Нешуточное противостояние между Мариной и следователями затянулось надолго. За это время к делу успела подключиться общественность и пресса. В конце концов, Марина Власюк все же открыла двери своего дома перед следственной группой. Обыск проводился несколько часов. Что именно искали следователи, непонятно. Сама хозяйка дома считает, что данный обыск – попытка психологического давления на нее из-за ее оппозиционной деятельности. То есть мы являемся как бы, лидерами, я бы сказала, это ну, один из. Вот. Поэтому я этот обыск расцениваю чисто как психологическое давление накануне а, в сессии для того, чтобы, как говорится, неповадно было. Последние сессии мы не давали на, а, в Репине проводить вопросы Дерибана Леса, который лоббирует непосредственно а, прокурора Иркенского региона Пацкан. До а, момента, как говорится, смены власти Пацкан говорил о том, что он не является братом нардепа а, Пацкана от удара. Сейчас, когда власть поменялась, он уже сказал, что я все-таки все-таки брат родной поэтому как говорится не убирайте меня вы <laughs> понимаете поэтому это чисто политическое политические игрища, это чисто политическое давление идет и политическая расправа я бы так это назвала 这个好一